Привет, привет! С вами Елена Литвиненко, и я снова гуляю по парку, и захотелось мне сделать несколько кадров, потому что вот какие-то тут уже разноцветные краски осени появились. Конечно же, осенний парк, несмотря на то, что в нашей местности он еще не приобрел такого вот золотисто-багряного разноцветия, тем не менее, настроение свое осеннее, задумчивое, поэтическое, он нам дарит. И вспомнились строки из стихотворения Ивана Бунина. «Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, веселой пестрой стеной стоит над светлою поляной. Березы желтою резьбой блестят в лазури голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеет то там, то здесь в листве сквозной просветы в небо, что оконца. Лес пахнет дубом и сосной, за лето высох он от солнца, и осень тихой вдовой вступает в пестрый терем свой. Сегодня на пустой поляне среди широкого двора воздушной паутины ткани блестят, как сеть из серебра. Сегодня целый день играет в дворе последний мотылек, и точно белый лепесток на паутине замирает. Такое мертвое молчанье в лесу и в синей вышине, что можно в этой тишине расслышать листика шуршанье. Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, стоит над солнечной поляной, завороженный тишиной.